Летели первые блокады, бои за Гатчину и Мгу. Горят бадаевские склады на низком Невском берегу. Мука сгорает, над районом дым поднимается высок. Красивым пламенем зеленым пылает сахарный песок. Вскипая, вспыхивает масло фонтан, выбрасывая вверх. 3 дня над городом не гаснул печальный этот фейерверк. И мы догадывались смутно, горячим воздухом дыша, что в том огне ежеминутно сгорает чья-нибудь душа. И понимали обреченно, вдыхая сладкий аромат, что вслед за дымом этим черным и наши души улетят. А в город падали снаряды, садилось солнце за залив, и дом сгоревший рухнул рядом, бульвар напротив завалив. Мне позабыть бы это надо, а вот представьте, не могу. Горят бадаевские склады на опаленном берегу.